В общем, снова 4 марта. Решили мы с дочкой пойти в лес прогуляться, лыжню продавить. Подкрепление с собой взяли, шоколадочку, какой-то маффин, в упаковочке. Сейчас посмотрим, что мы тут сможем наделать. Я рюкзачок с собой зацепил. Там топор, пилу на всякий случай. Может, что получится пожечь. Кострик какой-то. Вот. В общем, что тут происходит? Мы пробрались на такой подъем в лес и нахлебались снега, валенки, вунты. И вот сейчас я пытаюсь затянуть свои вунты, чтобы меньше снега попадало туда. Вот. Проделываю дополнительные дырки. Уже мы стряхнулись. Вот, сейчас накручу еще дырку. Вынужденная остановка. Еще и снег идет. Еще и снег пошел. Ну, круто. Оба. О, готово, все. Отлично. Вунты подтянуты. Надеюсь, глубоко снег уже не пойдет. В принципе, мы нашли. Я нашел то, что искал. Сушину или сушняк. Вот. Я хочу забацать финскую свечу. Она просто горит, дыма от нее мало, палева меньше, тут все-таки лесничество. Вот сейчас пильнем небольшую. Вон там сушняк стоит, я ее сейчас свалю, наверное, и сделаю чурочку. Ну, разжечь. Что сделать? Пальнуть ее топориком? Кстати, тут же и щепки есть. Я, наверное, чтобы далеко не ходить, прямо здесь ее пильну. Неважно. В общем, получился вот такой чурбачок, который мне нужен. Его
нужно разделить пополам. Чего задумал-то, к чему это? Так много видео на ютубе, показывающих, что как делать, вот, обучающих, как костер разжечь, как надью собрать, таежную там или всякую другую. Что-то я не видел видео, чтобы какой-нибудь чувак вышел, сказал, да, это я видел в ютубе, хочу попробовать сделать так же. Вот это будет первое видео. Я это видел на ютубе. Хочу сделать так же, показать, как это получится у меня. Вот. Ну, кстати, как бы не совсем-то это. Это же не живое дерево было? Нет, конечно, но какое оно живое. Рассказывай. Срубилось не совсем пополам, так как хотелось. Ну ладно. В общем, нам нужно две такие штуки, чтобы высечь у них сердцевину, сложить и зажечь. Получается финская свеча. О, есть, сердцевина вылетела. Это мой. Или вот так сделать. А тут вставать-то даже не нужно. Во. Как бы холодает, да? Угу. Эта вся щепа пойдет как раз таки внутрь на растопочку. Этого делать не надо было. Да, это тоже не страшно. Вот у меня дырочка есть. И туда я сейчас буду подкладывать. Давай бересту, что ли, возьмем. Мало береза стоит. В общем, вот береста. Ветер поднимается. Сейчас задача такая: запалить небольшой костер здесь, используя вот эту щепочку. На улице всего минус 12, но ведь это зима. О, веревка есть у меня тут, как раз таки для этих целей. Есть.
грузинская свеча, по идее, горит долго, на ней можно готовить, ею можно освещать что-то там, лагерь, допустим. Вот так вот. Короче, я его запалил. Сейчас буду подкладывать дровки. Та же самая щепка, которая тут была с этого бревна. Что, хорошая идея? Увидеть на ютубе и попробовать вручную самому это сделать в реальных условиях. Вот, пожалуйста, лес, снег, минус 12, сопли живые, почти мокрые ноги. Но нет уж, не мокрые. Вот, костер должен разойтись. Потом вот эта крышечка закрывается. Внутри снизу идет поддув. И, соответственно, закрывается, обвязывается веревкой. Не надо бояться, что веревка сгорит, она не сгорит. Вот. Если нет веревки, пользуются, допустим, веточкой тальника. Но зимой, я думаю, бесполезно искать тальник, да еще он весь обмороженный. Вот. Сейчас надо дать костру разгореться, потом закрыть и уже сверху потом подкладывать. Ну, в принципе, уж подкладывать, наверное, не надо будет. Он уже будет сам снутри гореть. Задача, чтобы сердцевина начала прогорать. Вот. Занялся костер, занялся. Еще его насаживают на палку снизу и как факел ставят. И он вечером освещает, долго очень горит. А если хочешь что-то приготовить, вот здесь площадка ровная. Ставишь кружку и, пожалуйста, чайки готовишь. Я вот пытаюсь тут закрыть уже нашу свечу, но понимаю, что здесь нету желобка у нас, чтобы он поступал воздух. О. Короче, как-то вот так это делается. Вот так вот. Костер должен гореть, но он тухнет. Он где-то там снутри горит. Дымоган у меня идет на весь лес. Видимо, нужно, чтобы он прогорел, да? Короче, ребята, кто смотрит это чудо, я соединил две половинки, когда она внутри немножко разгорелась. Но это буквально прошло пару минут от того, как мы закрыли камеру. Обвязал веревкой просто на самозатягивающий узел на один оборот. И просто воткнул в снег. И, короче, вот, по идее, все, что я хотел, я получил. Я хотел сделать, ну, якобы маленькую стоянку. Чтобы можно было, ну, типа, сесть вот так вот и иметь возможность погреться, приготовить что-нибудь вот на ней. Вот он, вот она такой столик. Ну и как заявляют создатели этого костра, этого вида, здесь можно готовить, здесь можно греть, и будет он гореть достаточно долго. Как будет долго он гореть, я, к сожалению, наверное, проверить не смогу. Вот. Потому что, ну, часа два он точно будет гореть. Однозначно 2 часа, если не собираюсь тут сидеть. Баня ждет там. Вот. Ну, можно подсушиться, наверное, тут палки всякие поставить.
Блин, класс, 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 ребята, класс. Все, кто смотрит, смотрите, какое чудо. Короче, фигня растопилась. Как она? Фигня. Свеча растопилась, я ее перевернул вверх ногами. Я думал, та площадь будет у меня рабочая. Ну, рабочая в том смысле, если бы я ставил туда кружку или еще что-нибудь. Но в этот раз я не взял. Впереди 8 марта. 4 дня выходных. Я сделаю такую же штуку и приготовлю на ней чай. Надо, помню, с другой стороны чуть-чуть. Вот здесь поддув нужен, короче. Вот. Он потому что в снегу стоял. Я сделал поддув. Короче, вот так. В таких условиях нам на это все про все понадобилось. Ну, я не знаю, по таймингу посмотрим, да? Срубить полежку 40 сантиметров длиной. Зато с этим одним поленом не надо разводить костер, не надо ходить по лесу искать дрова какие-то там, вот такие мелочи. В принципе, все работает. Веревка почему-то развязалась. Вот. Вот она, веревочка. Она, походу, перегорела. Да, походу, перегорела. Потому что у меня уже огонь вышел вот с этой стороны, он уже вышел. Но с другой стороны, мы добились того, чего хотели. Минимум физических затрат, максимум эффекта. Мы теперь подсушим свои вещи. Сами погреемся. Да, детка? О, классно как. Да, кстати, продолжаем. Это работает. Люди, делайте финскую свечу, она работает. 15 минут на все про все. И вы обеспечены теплом, горячим чаем, отсутствием соплей. Все. До следующей встречи. Надеюсь, кому-нибудь понравится. Вот. Ставим лайки, подписываемся на канал. В общем, погода ухудшилась. Снегопад попер такой, что вон что там. Буран, а мы движемся домой, все. Наснимали. Все получилось, все класс. Мы довольны.